Здравствуйте, коллеги. Главный тренер «Спартака» Дэн Станкович на пресс-конференции. Пожалуйста, ваши вопросы. Роман, прошу. Дэн, здравствуйте. Ciao, Роман. С середины первого тайма отдали мяч сопернику, стали встречать на своей половине, не использовать привычный высокий прессинг. Даже болельщики посвистывать стали. Это была установка именно так встречать, либо наоборот невыполнение установки? Если установка, то почему такая была установка? No, non è stato pianificato. Abbiamo cominciato bene, i primi quarto d'ora, 20 minuti, quello che abbiamo immaginato, la pressione alta, segnare più presto possibile, aprire la gara, metterla sotto controllo, era tutto giusto. E dopo, quando cominci ad abbassarti, quando cominci a fare errori, a regalare i palloni, a prendere le scelte non giuste, perdi la concentrazione, perdi il ritmo, perdi l'autoconfidenza e pian piano l'avversario comincia a controllare un po' la gara. Ho provato all'intervallo di aggiustare le cose, di mettere un po' più di esperienza, un po' più di velocità, perché sapevo che sarebbe stata ancora più dura, perché si è visto nel secondo tempo il blocco basso di Sochi. Qualche occasione l'abbiamo avuta, qualche occasione l'abbiamo avuta, e il calcio è fatto di episodi. Questa volta gli episodi ci hanno girato bene, come cartellino rosso tolto, come rigore dato al 90° dopo un fallo, e 2 settimane fa qua abbiamo sbagliato il rigore al 90° per la vittoria, adesso l'abbiamo segnato, ma io non mi nascondo dagli episodi che non ci hanno portato la fluidità del gioco, la sicurezza, il controllo della gara. Ci dobbiamo lavorare, ma era importante anche far vedere i muscoli, vincere questa gara. Sorry if I speak a lot of... Нет, конечно, это не было запланировано, это не был наш план на игру. Начало было то, как мы и хотели. То есть первые 15, возможно, 20 минут команда провела так, как нужно. Именно то, что сделала то, что мы просили. Это был высокий прессинг, активный прессинг. По возможности нужно было открыть счет и взять игру под контроль. В принципе, начало все начиналось так, как нужно, а потом пошли там одна ошибка, потом другая ошибка, потом были подарки тоже сопернику. И это все рождало потерю ритма, потерю концентрации, потерю уверенности. И со всем этим соперник потихоньку прибирает игру к рукам, получает контроль. В перерыве мы постарались кое-что подладить, изменить, добавить опыта, добавить скорости. Мы понимали, что во втором тайме будет еще сложнее, потому что Сочи... Ну и вы видели в низком блоке, как действует команда соперника. В принципе, моменты у нас были. Ну, в футболе, как известно, все решают эпизоды. Сегодня вот они были такими, к примеру, с отменой красной карточки, эпизод с назначением пенальти в концовке встречи. Сегодня все в этих эпизодах сложилось в нашу пользу. 2 недели назад, к примеру, здесь в матче с «Зенитом» эти эпизоды сложились не в нашу пользу. Мы тогда не реализовали пенальти в концовке. Вот. Ну, я в любом случае не прячусь за эти эпизоды. Мы понимаем, что нам нужно работать, но бывают такие моменты, когда нужно проявить, показать эту силу и в итоге дожать соперника и одержать победу, как это было сегодня. И второй вопрос. Часть болельщиков по ходу матча свистела, а часть скандировала вашу фамилию. Слышали ли вы это? И какой у вас контакт с болельщиками вообще есть? Может, не знаю, с кем-то общаетесь? Чувствуете ли вы поддержку их? Что-то об этом поподробнее. Contatto con i tifosi? Con chi? In generale, Io dietro la mia panchina con quel gruppo di tifosi che scherzo e faccio il 5 dopo il gol, esulto, piango. C'è un gruppetto lì, ma niente di che. È giusto. Quando giochi per lo Spartak, tu devi giocare bene 30 partite. Tu non puoi giocare una partita o 2 bene e essere felici. Qua devi giocare 30 partite. Forse durante la stagione ti puoi permettere 10%, sono 3 partite all'anno dove puoi essere sottotono. Ma giocando per lo Spartak tu devi giocare minimo 25, 6, 7, 8 partite all'altissimo livello. Non puoi giocare una e accontentarti. È questo che fa la differenza. Il campionato è bello, tosto.
È giusto che fischiano, è giusto. Vengono, ci supportano, stanno dietro di noi, ma quando qualcosa non piace, forse anche io avrei fischiato a me stesso, perché non ero contento, non ero contento di niente negli ultimi 20-25 minuti del primo tempo. Dopo il secondo tempo non posso dire che non l'abbiamo messa come volevamo, ma eravamo frenetici, eravamo nervosi perché dovevamo vincere. Ma se tu apri una partita dopo quarto d'ora, la devi chiudere, la devi controllare fino alla fine perché hai le forze per farlo. Io non ho contatti con i tifosi, li saluto tutti, sono tutti i miei tifosi, sono tutti i tifosi dello Spartak. Di sicuro che posso promettere di lottare fino alla fine. Io ve l'ho già detto, io non me lo mollerò mai, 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 mai. Questo è un bellissimo lavoro, una bellissima società importante, molto importante per me, и io non mollerò mai. Ну, нет, никаких особенных контактов или отношений с болельщиками нет. Те люди, которые сидят у меня за спиной, да, мы бывает с ними, я там могу пошутить, какую-то реплику или там отдать 5 в случае там голов или удачного результата, не более. Ну, «Спартак» — это команда, в которой необходимо проводить на высочайшем уровне 30 матчей, под 30 матчей. Нельзя довольствоваться 2 хорошими матчами и быть счастливыми. Нет, то есть максимум можно позволить 10%, то есть это там порядка 3 игр, соответственно, которые не в тонусе, что называется. Ну, там 25, 26, 27 должны быть на высочайшем уровне, потому что нельзя довольствоваться одной удачной игрой в нашем случае. И именно это и делает разницу, потому что чемпионат сильный, чемпионат конкурентный, никто не отдает просто так очки, и освистывание было справедливым, потому что болельщики были недовольны, им не нравилось то, что происходит. Возможно, я бы сам освистал себя в тот момент, потому что мне не нравилось, что происходило на поле в последнюю половину первого тайма. Во втором тайме не сказать, что все складывалось так, как мы хотели, потому что, да, давлела и результат, необходимость забивать еще гол, но в итоге мы добились нужного результата. Конечно, хотелось все закрыть в первом тайме, потому что для этого были возможности, для этого были силы. Вот. Что касается, да, начала вопроса, там, контакта какого-то отдельного с болельщиками, этого нет, но я могу однозначно сказать, что я абсолютно точно не сдамся и буду биться до самого конца. Для меня это очень важная работа, это большой клуб, и я буду bиться до самого конца. Скандирование, ты ваши фамилии слышали? Lei ha sentito che ho cantato il mio nome? No, non ho sentito. Purtroppo non ho sentito. Subito sono andato allo spogliatoio dopo il fischio triplice dell'arbitro del primo tempo. Нет, к сожалению, не слышал. Я не мог этого разобрать, а после игры я сразу ушел в подтрибунку после свистка арбитра. Пожалуйста, Александр. Дэн, добрый вечер. Сегодня в составе «Спартака» отсутствовали 3 важных игрока по объективным причинам. Мы знаем, почему. Это Бангонда, Мартинс и Маркинс. Вот. Насколько сложно все-таки команде играть без них? Потому что мы знаем, как команда играла, когда эти игроки были в составе, и насколько она успешна. Vedi, io mi potrei tranquillamente appoggiare sulla sua domanda e trovare le scuse, ma io non li trovo. Io devo lavorare con i ragazzi che sono pronti a darmi la gioia di sostituire se non c'è qualcuno, e io devo trovare le soluzioni, non devo piangere. Stiamo parlando di 3 giocatori che spostano equilibri, questo è sicuro, spostano equilibri. Teo già da tempo che non è con noi, sta recuperando, vediamo le sue condizioni dopo la sosta. Marchi e Martins devono recuperare perché anche l'anno scorso hanno speso tanto, quest'anno stanno spingendo al massimo, qualche acciacco lo sentono. Io ho provato a gestirla, ma sai, ogni partita è importante e ci servono tutti. Io mi appoggio su tutta la squadra e alla fine che li ho tutti pronti. È meglio che io ho qualche problema in più a scegliere i primi 11 che loro problemi fisici. Accetto di avere io i problemi che mettere in campo. Grazie per la domanda.
Спасибо за ваш вопрос. Конечно, я бы мог его использовать как оправдание, но эти оправдания мне не нужны. На самом деле, это моя работа, я должен принимать решения, исходя из того состава, который имеется, выбирать из тех ребят, которые готовы выйти на поле. И в этом в этом и заключается моя работа, эти решения принимать, а не плакать или оправдываться отсутствием каких-то футболистов. Конечно, эти 3 футболиста для нас очень важны, и они действительно делают разницу, и они могут склонить чашу весов в конкретном матче в нашу пользу. Что касается Тео Бангонды, то он давно достаточно получил травму, давно он не принимает участие в наших матчах. Посмотрим на его состояние, нужно будет оценить уже после паузы на матче национальных сборных. Что касается Маркиньоса и Мартинса, то это ребята, которые отдаются на поле полностью, и по прошлому сезону тоже много сил ребята отдавали, и сейчас вот есть эти определенные моменты, тоже нужно будет смотреть. Поэтому в любом случае в нашей команде каждый важен. Мы рассчитываем на каждого футболиста, и очень важно, чтобы это была моя проблема выбирать 11 из того состава, который есть. Я предпочту, чтобы у меня это была проблема, чтобы я ломал голову над тем, кого выбрать, а не чтобы у футболистов были травмы, и этого выбора не было бы. Так. Давайте заключительные пару вопросов. Вы потом, Артем. Павел Хомяков, интернет-издание «Образ жизни Москва». Здравствуйте, Дэн. Поздравляю вас и команду в первую очередь с сегодняшней победой. И как бы вы ответили на такой вопрос? Не получилось начало чемпионата. Было много поражений, много ничьих, но не удавалось команде победить. За счет чего удалось переломить эту тенденцию, что бы вы назвали главной заслугой вас, тренерского штаба и команды? Спасибо. Io parto con l'idea che noi abbiamo una grande squadra. Noi abbiamo una grande squadra. Questa è la mia idea. Durante una stagione ci sono momenti dove gli episodi o le scelte non ti girano bene, ma li devi accettare, abbracciare e non cercare le scuse, lavorare tosto, accettare anche qualche sconfitta, accettare anche qualche momento brutto, ma imparare da quel momento. Se io non prendo il gol all'ultimo secondo contro Akron Togliatti, se io segno contro i Zenit all'ultimo, sono 4 punti in più, sono 15 punti. Non dico che è maluccio come classifica, non dico che è male, forse poteva essere meglio, ma poteva essere anche peggio. Lo dobbiamo accettare, imparare e andare avanti. Io sono stracontento di miei giocatori. Sì, facciamo errori, come ognuno di noi fa errori, ma non si deve mollare. Questo che mi può mandare fuori di testa, che qualcuno vedo con la testa bassa. No, accettiamo, facciamo il gruppo, è duro. Quando comincia duro, duri cominciano a giocare. Questo deve essere il nostro slogan. Grazie. Hai capito? Sì. Начнем с того, что главная мысль и главная идея, что у нас отлично, у нас сильная команда. Это первое. А что касается сезона, то он длинный. И во время любого сезона могут быть определенные эпизоды, могут быть определенные решения неправильные, могут быть в том числе и поражения, и могут быть трудные моменты, которые необходимо принимать, над которыми необходимо работать, которые нужно идти дальше. К примеру, и футбол состоит из этих эпизодов. К примеру, в матче с Акроном, если бы мы не пропустили там на последних секундах гол, или если бы мы забили «Зениту», к примеру, да, на последних минутах пенальти, то есть, по сути, там плюс 4 очка, и сейчас бы это могло бы быть 15. Конечно, это все могло бы быть и прочее, да, мы не ищем оправданий, а мы должны понимать и принимать то, что происходит, те моменты, которые происходят, потому что все мы ошибаемся, мы должны извлекать правильные уроки из этих ошибок, идти вперед. Я доволен командой, я доволен тем, как они работают, что они не сдаются, и это самое главное. Для меня самое главное, что мы продолжаем работать, мы не сдаемся. То, что действительно может меня огорчить, это когда кто-то ходит с опущенной головой. Вот это, да, поэтому мы должны быть в этом отношении едиными и идти вперед. Артем, прошу.
Артем Калинин, ДН с победой. У меня вопрос один короткий, буквально, если можно уточнить, по травмам Маркинеса и Мартинса, как скоро они могут вернуться, и поедет ли Мартинс в сборную, учитывая сейчас международную паузу? Quello che abbiamo parlato con il staff medico e la decisione di staff tecnico è di Chris Martins che non va in nazionale. Non può andare perché è infortunato. Sono arrivate le analisi dove hanno confermato una piccola lesione e lui deve stare fuori. Marquinhos è un po' più complicato, non è grave, ma è fastidioso come infortunio, molto fastidioso. C'è una infiammazione che deve essere curata, ma ci serve il tempo. Adesso mi auguro con questa pausa nazionale riusciamo a curarlo bene e disfiammare questa tendine che gli dà un po' fastidio. Что касается Мартинса, то решение, которое у нас есть, это нашего медицинского штаба и тренерского штаба совместное, что он не может ехать в расположение национальной сборной, так как у него травма. У нас есть анализы, есть в этом подтверждение, поэтому это здесь так. Что касается Маркинеса, то там у него случай на самом деле сложнее в том плане, что с травмой, возможно, не такая серьезная, но она достаточно неприятная и требует очень внимательного лечения, и требует в том числе время. Поэтому сейчас я надеюсь, что вот за эту паузу, за эти дни, которые будут во время матчей сборных, нам удастся в этом плане продвинуться, и что все будет хорошо. Спасибо. Спасибо. Может. Весь матч сегодня читал, не весь матч, весь первый тайм читал в Телеграме и даже сам писал про то, что не идет игра по-прежнему у Левая Гарсии. На ваш взгляд, чего ему не хватает, чтобы начать забивать, так как от него, наверное, ждали при покупке и вы, и болельщики, и руководство? Se vi ricordate, io di nuovo non voglio parlare di scuse, ma devo guardare la realtà. È tornato dopo la nazionale che noi abbiamo cominciato con il ritiro, lui giocava ancora il calcio, non ha avuto niente di riposo. Si è aggregato alla squadra, ha avuto il primo acciacco problema fisico, dopo ha avuto il secondo problema fisico. È un giocatore, un uomo molto generoso, non si vuole tirare indietro, ogni tanto dobbiamo anche lottare per fermarlo, ma lui è così, è forte, è molto forte e vuole darci una mano. Per me lui non è ancora in forma stratosferica, ma la sua voglia mi colpisce, mi stupisce la sua voglia. Io sono sicuro, lui è molto importante come giocatore, per me è molto, molto, anche per i ragazzi, è molto importante, c'ha i valori enormi, di trovare solo la continuità di allenamento e continuità delle partite, solo quello. Что касается Левая Гарсия, да, опять же, я сразу оговорюсь, что не хочу, чтобы это звучало как некие оправдания, но это то, как действительно реальность такая, какая она есть. Если мы вспомним летние сборы, то когда мы начинали самую активную фазу нашей работы, Левай Гарсия еще проводил матчи. Он играл за свою сборную, потом он приехал в наше расположение, потом у него было одно повреждение, потом он получил второе повреждение. Поэтому это все действительно очень сильно влияет. На самом деле это футболист с большим желанием, очень сильный, мощный футболист, и действительно он горит и хочет. Иногда даже приходится его останавливать в этом порыве, но, на мой взгляд, он сейчас не набрал ту суперформу, оптимальную форму, которая бы позволяла ему делать то, что ожидают. Но в какие-то моменты подкупает его желание, потому что действительно он очень хочет проявить себя, и, на мой взгляд, вот то, что ему необходимо, это без сомнения важный игрок, это хороший игрок, который принесет нам немало пользы, но в настоящий момент, на мой взгляд, ему нужна стабильность в плане тренировок и игрового времени. Спасибо всем, спасибо. Thank you.